Пим-пи-пом, пим-пи-пом. Пим-пи-пом, пим-пи-пом. Rabbit, rabbit. Лягушонок в кино. Привет, я Эдди. Привет, я Блеск. Привет, я Хэнк. Привет, я Ник. Раф-раф, это мой Лайка. Раф-раф. Питомцы, идите играть. Качайся, Блеск. Не волнуйся, Ник. Я качаю. Котику и хомяку. Мы не понимаем животных. Привет, мои друзья. Блеск. Идите чистить. Мои животные. Все, уборка готова. История про домашних. Крутые, милые домашние животные. Дома в птицах. Мы дома, а живем мы дома. Чип-чип. Кошки, мышки. Яблочно настоящие животные. Тут есть птица, 2 кошки, 4 собаки и 1 хомяк. А можно быть 5 собак, 1 кролик, 1 попугай, 3 кота, 2 хомяки и 1 птица. Начнем музыку. Ура! Крутые, милые домашние животные. Дома в птицах.